Ассаламу алейкум. Добрый вечер, приветствую всех. С вами снова я на канале Reality Орти Аслан. Сегодня 1 марта 2021 года. По-чеченски март будет Заздокбут, цветущий месяц. И поздравляю вас всех с первым днем весны. Машдой Шадырша. Так, М6 на месте. Аслан Керимов, Нох, Ибрагим, Алханов, Канцигов, как найти? Ва алейкум ассалам, шавега машвой. Вежари. Вежари, аижари. Всех приветствую. Так. Неуловимый Джо, ва алейкум салам, неуловимый Джо. Шавега машвой. Итак. Хочу начать с новости, которая у меня на превью. По поводу командировки людоедов к своим братьям в гости. Поступает информация из разных источников. На прошлом стриме кто-то мне сказал, что не сбежал ли Кадыров в Дубай. Нет, он не сбежал, но тучи сгущаются над Кадыровым, идет проверка, идут задержания разных кадыровских вот этих товарищей. И Демирханову с Кадыровым резко организовали отдых с командировкой, чтобы на время пересидели в Дубае. Это вот так это видится со стороны, потому что идет конкретная атака со стороны, видимо, международной организации, видимо, после уже публичного, уже не в первый раз, правда, заявления о массовых бессудных казнях во временно оккупированной Чеченской республики Ичкерия. Правоохранители или правоохранители России вынуждены под давлением западных разных организаций проводить какие-то следственные действия, задержания, допросы, там еще чего-то. То, что требует, например, европейская сторона, международная сторона. Ну и как бы внутри ФСБ там и другие организации начинают суетиться и проводить какую-то работу. И на время Кадыров, Рамзан с Адамом Демельхановым, они захватили с собой там поющего там песика, у них там есть, брат, по-моему, там Демельханова с ними тоже. Ну, короче, все главные фигуранты этого дела и вообще главные убийцы чеченского народа, людоеды, прорусские, спрятались на время в Дубае. Так как они под санкционным списком, но они находятся как бы в официальной делегации государственной, то санкции против них, видимо, применять нельзя, и поэтому они пока так находятся. Ну, заодно показать внутри страны разным силовикам. Я не могу российских вот этих убийц называть силовиками. Это они сами себя так называют силовиками. Я их по-разному, обычно я их чмошниками называю. Но чмошник это не культурно, да, мы как бы цивилизованные люди, там все такое, и нам нужно как-то с ними не как чмошниками. Но я не могу их не называть чмошниками, потому что после взрывов домов они никакими силовиками в 99 году, когда их же граждан Путин взорвал, я их силовиками уже называть не могу. Ну вот чмошники. Если вы придумаете какое-то название им, да, достойное их трусости, ничтожности, то с удовольствием я возьму на вооружение этот термин.
Так вот, вот эти так называемые силовики, а по сути чмошники, они перед ними Кадыров показывается как человек, который налаживает мосты там с арабским, с исламским миром, там вот там Дубай, Саудовская Аравия, там и так далее, и так далее. Конечно, ничего Кадыров не налаживает, да, или может нам накладывает. Он налаживает только для видимости, на самом-то деле. Ну, какую-то работу, наверное, ведут арабские друзья, раз его принимают. Ну вот, например, я сейчас вам покажу видео. Представьте, например, Германию, да, которая там встречает Путина, там здесь агентуры много российской, но при всем при этом, ну давайте, они не мусульмане, как мы знаем, да, большая часть немцев, они христиане, а так вообще это светское государство, и здесь соблюдается международное право. Я вот вам просто покажу одно видео. Потом я вам еще покажу, еще покажу. На российском ресурсе Кавказ Пресс, это такие противники Кадыркина, я так полагаю, это военные, ну, которые относятся к Министерству обороны. Вот сейчас мы замечаем, что уже давно это уже идет. В принципе, это было всегда конкуренция между ФСБ, там, ГРУ, их агентурами, всегда была вот эта вражда. И это такой метод ФСБ, когда им нельзя друг друга убивать. То есть, да, можно проводить разные спецмероприятия, дискредитации, там, выявления, там, поймать на какой-нибудь коррупционной или преступной какой-нибудь схеме. Если это делается не в угоду России, а в угоду личных интересов, то в таких случаях человек может там, потерять пост, там, даже сесть иногда может. Да? Но эта вражда идет. Если мы помним, ямадаевцы, которых и этот Кавказ пресс, и другие разные вот эти ресурсы постоянно пытаются там сделать ставку, поддержать каким-то добрым словом, сказать про Ямадаевых. Ямадаева это Министерство обороны, да? Раньше это называлось ГРУ, по привычке я это называю всегда ГРУ, Главное управление Генерального штаба сейчас это называется. Но я их всегда называю ГРУ, как ФСБ я называю КГБ, потому что и КГБ, и ГРУ это террористы, это убийцы. По идее ГРУ это то же самое КГБ, просто вооруженное, да, оно как бы именно силовое такое, да, в этом оно как бы больше убивает людей. Но все остальное, контроль, разработка, вербовка, не меньше их, конечно, делает КГБ и там, в политике КГБ, ФСБ. Ну и вот такая вот работа ведется. Короче говоря, взял своих вот этих подпевал разных, Тимати, там, других, и Кадыров укатил в Дубай. Укатил, и вот смотрите, там, в пентхаусе, там наверху дома, ну, исполняют ему песенки. Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для тебя, лишь для тебя, горят на небе звезды для тебя. Это, я так понимаю, Альви Каримов. А нет, это не Альви. Вот что я вам хотел показать. Ну, смотрите, это делают все, в принципе, да. Это все, ну, кто имеет желание. Туда можно пепси-колу сделать, там можно Red Bull, реклама может быть, там любая реклама на вот этом, на самой этой высокой высотке в Дубае, Бурдж-Халиф, изображение Ахмад Псина, что ли, не могу разглядеть. Ошиблись, может. Ну, короче говоря, ну, всякие могут ошибаться. По-моему, Псина там написано. Вот представьте, что вот в Германию приехали вот эти мерзавцы, и Германия их так встречает. Вот просто для примера, да, мусульманская страна, они прекрасно знают, что эти люди творят у нас дома.
Заповедную мечеть им открывают, да, в Мекку их приглашают, с ними все обнимаются, с ними все целуются, их все там, как дорогих гостей, ну, по крайней мере, нам так показывают, принимают. То же самое в Дубае, вот этот их принц, который там Министерство счастья создал, да, лицемерие, наверное, зашкаливает. Просто только лишь из одного факта, что они принимают Кадырова. Ну и о каком счастье это можешь говорить? Ну, может, внутри страны там как-то он пытается что-то улучшить. Ну, как видим, страна-то у них цветет и расцветает. Но при всем при этом мы, чеченцы, должны запомнить навсегда вот, отношения от этих людей. Отношения о Саудовской Аравии. Ну и мы все прекрасно знаем, как кто к нам относился за это время, да, за время геноцида нашего народа. Поэтому мы должны хорошенько запомнить эти вещи. Как говорится, всех запоминаем еще, знаете, певичек разных, певцов, спортсменов, там, которых приглашают. И им всем мы должны будем напомнить, господа, вы у нас в черном списке. Так что вот как встречают братья-мусульмане. Хотя никакие они нам не братья и быть не могут, если они встречают, общаются вот с такими людьми. Но даже если бы они не встречались с ним, мы можем просто посмотреть, как братья-мусульмане помогали нам во время геноцида. Сколько беженцев они приняли, сколько воинов они выставили в поддержку, сколько нам оружия они дали, сколько денег нам дали. Ну, денег я не знаю, сколько они дали. Может, кто-то что-то давал. Народ какие-то деньги, может, собирал. Ну, те же деньги собирались и в той же Европе, на том же Западе. Да? Люди могли там помогать и так далее. Но потом, когда люди уже перешли на наше сопротивление, переросло в чисто религиозное, да, сопротивление, то, ну, как бы и на Западе подумали, зачем им давать, если они завтра придут с нам с войной. Хотя мы, конечно, никому с войной не собирались приходить и не придем. Но, несмотря на это, нас до сих пор принимают в Европе. Не все так гладко, в том числе и по нашей вине. Нас депортируют, у нас возникают разные трудности. Но при всем при этом более 300 тысяч граждан Чеченской Республики Ичкерия получили здесь защиту, медицину, политическое убежище, свободы, права и так далее. Ну, короче говоря, вот такие эти наши братья. Сейчас я вам покажу, как этот с этим Абу-Даби Мухаммедом бен Заядом встречается. Вот, это вот, смотрите, еще один преступник сидит. Еще один преступник сидит. Ну, короче говоря, преступники встречаются с такими же, как и они сами. Ни одна европейская страна уже не принимает вот этих мерзавцев. Но почему-то вот Дубай себя чувствует очень хорошо. Также, как утверждается на канале Рамзана Кадырова в YouTube, я не знаю, почему под санкции не попал этот канал до сих пор, хотя Кадыров сам под санкциями, но канал от его имени в YouTube и вообще ЧГТРК Грозный, вот эта вся вот эта белиберда, вот эта вся пропагандистская машина, ее вообще-то нужно удалять из YouTube. Нам, наверное, надо писать жалобы. Наверное, мне надо этим заняться. По-другому, я думаю, это нельзя. Потому что мой канал на территории фашистской России запрещен. Почему их в свободном мире разрешены, их каналы? Непонятно. Ну ничего, ладно. Смотрите, встречается с руководством MR Properties. Компания, видимо, это какая-то нефтяная компания, ничего другого эти дубаевские или эмиратовские люди не производят, ну, может,
уже начали что-то, но в первую вот обнимаются как вот почистил такой. Ага, да. Смотрите на улыбку этого лицемера. Моя дочь Сегупа. Я говорю, Мичеруэлло, ночью хоманюка, ишь я дочь. Вот это Холла я дочь. На бомбу нюка. Вот это. Ширдук шо. Я, конечно, тоже очень часто громко смеюсь, и мне нехорошо так смеяться. Но кто что делает это Рамзан, он, наверное, так запугивает людей. Это говорит, вот это. Ну ладно, короче, запомните этих пособников людоедов, запомните, и на нашем канале они останутся. Ну, самое интересное про рычание Кадырова, когда Кадыров зашел в Дубай и ему принесли еду. Там есть один известный повар турецкий, Бурак его зовут. Ну, такой, ну, на вид красиво готовит, вроде бы, там, такой распиаренный повар. И смотрите, что происходит. Дерзкий Кадыров, который испугал 1500 человек, немножко сдрифнул. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, you got a mental freeze when these people talk too much. You got a mental freeze when these people talk too much. Put that shit in slow. What you know about you got a mental freeze when your brain goes numb, you got a mental freeze when these people talk too much. Put that shit in slow. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, you got a mental freeze when these people talk too much, put that shit in slow. Это можно смотреть вечно. Вот такой вот у русских чечен, ручной чечен. Давайте перейдем к вашим комментариям, и у меня еще есть много чего вам показать. Так. Вот то, что я вам показал, я закрою, чтобы оно не всплыло и не мешало мне искать остальное. Так. Алема Аудалюку, академик БМШС. Да. Легче карьерировать. Я не знаю, они не людоеды, а Олег Будницкий говорит. Ну, Олег Будницкий, у нас просто не матерятся, понимаешь? У нас не матерятся. Так, давайте почитаю ваши комментарии, потом перейдем к другим темам. Как найти, говорит, Аслан, убери эти рожи. Нет, терпи, как найти, терпи. Так, территория Марс. Так, это не мне. Ни один чеченец так себя не ведет, так как свинья с дыркой. Олег Савченко. Ибрагим Алхан. Аслан, правильно надо писать, ручка в 21 веке самое страшное оружие. Правильно надо писать, ручка в 21 веке самое. Да, совершенно верно. Мы очень вооружены, у нас очень много ручек и очень опасны. Потому что мы знаем, что писать и куда писать. Баталя, говорит Маждада, как обычно. Так, давайте я перемотаю немного, вернее, в самый низ. Так, пойдемте дальше. Так, Лид Аллаху Акбар. Аслан, вам еще один украинец не потребен в Немеччине? Приветствую, у нас украинцев очень много, хорошим людям всегда найдется место. У нас даже 800 тысяч арабов за один год приняли. Так что одному арабу в Немеччине, в Германии найдется место. Фриман антипутинизм. Добрый вечер всем борцам с империей зла. Приветствую тебя, Фриман, Машуоль. Ибрагим Алханов. Много людей в Чечне концы с концам сводят, а некоторые от жира с ума сходят на показ. Да, давно, кстати говоря, он уже не шиковал. И самое, заметил я, видимо, у него в детстве не было вот еды. Вот не хватало еды. Я слышал, я знал людей с Хоси-Юрта. И они рассказывали, что это были очень нищие. Семейка была очень нищая, очень бедная. И, ну, как бы,
Отец занимался там религиозной тематикой, на ней много не заработаешь, но всегда сыты, всегда накормлены. А семейка дома, видимо, так перебивалась с хлеба на воду. И теперь у них постоянно столы должны быть с разными явствами на столе. Ну вот постоянно какие-то съемки, где они за столом сидят, вот показать эту еду, показать вот это разное вот это явство. Я вот, ну один раз покажи, ну случайно в кадр попасть. Ну когда все время тебе еду приносят, там разные вот эти блюда, вот повернуты на еде, это говорит о комплексе. У человека, видимо, была нехватка с едой. Это ничего хорошего в этом нет, конечно. Это не укор, что они были бедные. Много людей бедных, и ничего в этом плохого нет. Но человек мог бы хотя бы понимать, что еще остались люди бедные, и вот этой своей едой не хвастаться. И так уже репа в экран не влазит, а он ест и ест, ест и ест. И колоться, видимо, перестал, качалку вот эту свою забросил, видимо, раньше раскачался, такой припухший был. Сейчас опять жиром затек, ну, ест и ест. Бедолага. Так. Так. Исаак Шмулевич. Асан, как дела? Ты делаешь много для своего народа. Ты отважный и смелый. Дела отличные. Спасибо. Я ничего особенного не делаю. Я не считаю, что я что-то особенное делаю. Так. Зазам Джидашвили. Арабы очень хитрый народ. Они кадырку так кинут, что он сам в шоке будет. Да-да, Заза, мне тоже так кажется. Но это тоже там как-то аккуратно там подстраховываюсь и так далее. Так, секрет Трумпетер. Трумпетер. А сам много ли татар и чуваш в Европе? Секрет, я не знаю. Я не знаю. Мы тут в Берлине выходили на митинги с татарами. Кашаповы, братья Кашаповы. Тогда еще один брат сидел у них, вот с одним из братьев мы уходили. Очень активный этот Кашапов, очень четко определяет позиции, вот расставляет акценты в этом плане, достойно уважения. Его позиция, все это. Ну, насколько много, сейчас он в Лондон перебрался. В Лондон перебрался, ну вот как-то так, короче. Не знаю, много здесь татар, чуваш. Было бы хорошо, если бы мы чуть-чуть были активными все. Так, кавказцы, Смилевы, Крым, Осетин, это армян. Ночью, сам вчерашний стрим Дикерон. Да, спасибо, Баркал, Баркал. Очень интересно, спасибо. Так, очень интересно, спасибо, говорит. Секрет. Территория Марта. Важное объявление. Поставьте лайк. Вот, напоминает территория Марта. Люди разные. Судился еврей с татарином. В суде дали 10 лет. Судья сам себе дал 10 лет, получается, да? Маккриди, Аса, если бы тебя выбрали в президенты, ты бы потянул, если честно, да, я же предельно честно пытаюсь, не потянул бы. Я не смог бы это тянуть. Это. Не то, что президентом, даже вот сейчас стать во главе и заниматься тем, что может делать Закаев и его товарищи, я бы не смог бы. Не оскорбляйте нации, ну кроме русских шовинюк. Да, кроме русских империалистов, шовинистов. Маж из Атлинамду, куда ветер подул, батина. Так. Маждад Асан, почему шариат Германии критикует Кадырова за нарушение прав, а шариат ОАЭ закрывает на это глаза? Ну,
видимо, шариат Германии, он более честен и справедлив, чем шариат в Дубае, ну, Эмиратах. Видимо, в этом связано. Я вот не представляю, чтобы в Дубае судили там какого-нибудь убийцу. Да? Тогда убили в Дубае человека, и суд, ну, Ямадаева убили, если его можно причислить к человеку. Потому что убийца был страшный. Ямадаева Сулима там убили. Кадыровские головорезы. И вот с тех пор вот и вот эта вражда, вот ГРУ и ФСБ, там вот этих разных, она идет, вот эта своя вражда. Его отпустили. Отпустили, потому что этот Иса Ямадаев, который как бы испугал Кадырова, помните, встреча была, и везде вот про военные, про вот эти ямадаевские, постоянно рекламируют вот эту ямадаевскую семейку. Ну, как бы не рекламируя, некоторые же, как бы втираются к нам в доверие. Ну, под этим видом рекламируют ямадаевскую вот эту семейку. И вот этот Иса Ямадаев, он извинился, там, как-то простил, официально отправил Эмираты запрос, что он прощает Кадырова Демельханова, который стоял, был задержан же человек, убийца Сулейма Ямадаева был задержан. Им оказался человек под легендой конюха Кадырова, который был заслан, убийца. И вот не чеченец по национальности, по всей видимости, он был, хотя точно неизвестно. И Иса Ямадаев простил, и по шариату, если ближайший родственник прощает убийцу своего родственника, то по шариату ответственность этого человека снимается. То же самое произошло в отношении убийц Зелимхана Яндарбиева, бывшего президента Чеченской республики Ичкерия после гибели Джахара Дудаева. Их тоже отпустили. Я так понимаю, ничего не утверждаю, но то, что я читал, могу сказать, что то же самое произошло. Сын, как известно, Яндарбиева получил ранение, ему оторвало ногу, погиб охранник с ним, по-моему, погиб Зелимхан. И был суд, и было очень большое давление, я так понимаю, на семью Зелимхана Яндарбиева. И жена Зелимхана сказала, что у нее претензий нет. Она не сказала прощаю, она ничего не сказала, она просто сказала, у меня претензий к никому нет, оставьте мою семью в покое. Ну вот приблизительно так я читал, что был разговор такой. И судебная система, воспользовавшись, да, вот есть такое понятие, дух закона, я люблю об этом говорить, и буква закона. Да, например, вы что-то пишете, законодатель, да, создает закон, и вот он там подразумевает там определенное наказание за определенное преступление, да, и это преступление, например, описывается. И это все вот написано по закону. Это вот буква закона. А есть дух, который вкладывается в смысл. И вот достаточно соблюсти вот в шариате, да, по духу шариат, уголовное право в шариате, в этой части очень толерантно. И оно разрешает простить человека. Если ближайшие родственники даже за убийство прощают этого человека. И вот если так написано, да, вот я искренне, на меня не оказывается давление, я абсолютно спокоен и искренне я ради Всевышнего Господа Бога прощаю этого человека вот за убийство близкого человека. И в таком случае соблюдается дух, на меня не оказывалось давления, я свободен, и буква закона. И так разрешено по букве закона, соответственно, человека прощают.
Но если меня запугивают, если мне угрожают, то в таком случае это не является, по букве да, по букве там прощается, я вынужденно сквозь зубы говорю там, допустим. Но все видят, что меня оказывают давление, все видят, что там пугают моих родственников. И если я предпринимаю такое решение, я принимаю такое решение, то соблюдается не дух, а буква, только по букве. Вот приблизительно все то, что произошло с семьей Зелимхана Эндербиева. Активная фаза геноцида идет, во всем мире убивают чеченцев, вне зависимости от их рангов, от их там, возраста, от их виновности или нет. Ведь Ендербиева Зелимхана обвинили в том, что он организовал захват Норд-Оста. Хотя мы все прекрасно знаем, что Норд-Ост, об этом говорила, писала Анна Политковская, и уже давно это не секрет ни для кого. На моем канале, кстати говоря, есть видео по этому, по Норд-Осту, можете посмотреть. Норд-Ост организовала администрация президента и непосредственно Владислав Сурков, который сейчас напал на Украину. То есть еще русские были убиты. Ведь в 99 году это так первый раз был такой. Хотя это не в первый раз. Убивали, взрывы, помните, были теракты. Это все дело рук российских спецслужб. Даже на железнодорожном полотне электрички, мост через Яузу, взорвался взрывник, закладывал бомбу и взорвался. Он оказался офицером, майором, по-моему, ФСБ. Или ФСК она тогда называлась. Это еще перед началом или во время Первой русско-чеченской войны было. Поэтому русских они убивают давно. И русские по этому поводу сами не парятся. Главное, вот пронесло. Да? Моя хата с краю, ничего не знаю. И вот они таким образом убивают своих же граждан. И убийство за границей там, человека, убийство там, в Норд-Осте людей, которое было, ну, для Запада оправдание это было. Это нужно было показать, что вот там приснилось. Единственное, по-моему, был один звонок. Уже когда они зашли туда, он и говорят, я не знаю всех деталей, говорят, что Мовсар-Бараев позвонил Зелимхану Ендербиеву. И как бы это уже посчиталось, что Ендербиев как бы курирует этот теракт. Что вот. Ну а кому он еще позвонит? Да? Руководству он кому-то должен позвонить. В Чечню ему не позвонить, там война, там спокойно не поговорить. Кому-нибудь за границу. Позвонили Ендербиеву, как-то его подставили под это дело. И все, и после этого Ендербиева сделали как бы виновным в этом теракте. И уже на законных основаниях, в соответствии, опять же, не по духу, а по букве закона, они для Запада это показать, и устранили Зелимхана Ендербиева. Когда убили власти Катара, в котором Зелимхан Ендербиев был почетным гостем, там, не знаю, амира, короля, кто у них там, императора, они как бы выдали этих русских, несмотря на то, что это был личный гость их амира там и так далее, и тех встречали с красной дорожкой в Москве. Вот таким образом вот они делают свое дело. Но несмотря на это, Германия, в которой убили человека, судит. Я понимаю, если там был, говорят, захват каких-то катарских, арабских каких-то там людей был захват, да, что вот там будем обменивать и так далее, и так далее. Но и есть процедуры в этом деле, да. Да, допустим, задержали ваших людей, но Россия террорист. Все, это даже не обсуждается. И уже во всем мире об этом говорят. Сейчас уже говорить, что Россия, Путин не террорист и не фашистская страна, это уже как бы даже не камильфо считается. Это уже как бы не круто считается. И вот провели бы суд над этими преступниками, показали бы нам все фотографии этих людей, да, ну как суд проходит, приговорили бы, решение суда, что было.
И вот после этого решения суда, если русские задержали там заложников из катарцев, вот тогда можно было обменять. И слова жены Зелимхана, что оставьте меня, когда ее вызвали в суд, она сказала, мне ничего не нужно, оставьте меня. Это как бы суд не должен был интерпретировать как то, что она прощает. Если вам приставили к виску пистолет или раненый сын без ноги лежит, других детей сейчас убьют, то это не совсем по доброй воле, да, получается. Поэтому, конечно же, суд должен был это учитывать катарским. Ну вот, увы и ах. То же самое вот братья наши мусульмане из Дубая. Точно так же убили Ямадаевска. Ну это ладно, между собой. Ну закон есть закон. И ну, в Дубае в этом плане, конечно, по-другому себя повели, потому что Исаи Мадаев на самом деле сказал, что да, я претензий не имею. И по всей видимости, и я исхожу из того, что Кадырова Амада, это моя версия, я ни на что не претендую. И вообще все, что говорится на этом канале, это сугубо мое личное мнение, оно не является последней истиной в инстанции. Последней истиной это не является. Я считаю, что Кадырова Амада, хотя у меня версия, опять же, с оговорками все скажу, мне версия то, что Кадырова Амада убили путинисты, меня она в принципе устраивает. Но, как говорится, Платон мне друг, но истина дороже. Я хочу разобраться, как убили и почему начали отстреливать Ямадаевских. Ведь они герои России были и так далее, и так далее. Их начали отстреливать, потому что они замочили, на мой взгляд, опять же, Кадырова Амада. Также был убит Рудник Дудаев, генерал ФСБ, как говорят, да. И опять же мы видим не только ГРУ против ФСБ или, например, Кадыров, это администрация президента. Он подчиняется администрации, там, Золотову там, и так далее. Золотову, там, администрации президента. Золотов это близкий человек Путина, поэтому хоть он и не входит в администрацию, руководит Росгвардией, конечно, постоянно мы видим, контактирует и получает задания на устранение, в том числе меня. Золотов прилетал недавно и успокаивал Кадырова, чтобы он не сбежал за границу после моего предложения Кадырову, а меня устранить. Заткнуть, как они хотят. Так вот, они как бы, несмотря на то, что и ФСБ, ну, группировки там, все они подчиняются царю, царь скажет, они сделают, но при всем при этом у всех есть интересы, на местах они хозяева, короли, на земле, где они находятся. И в этом плане очень не так-то легко, например, взять и сказать, все, убирайтесь, да, все, вот я тебя снимаю с должности. Для кого-то, чтобы снять с должности, это можно пошатнуть там очень большие пласты вот этих силовиков или чмошников, как точнее будет их называть. Ну, там очень сложно, пауки в банке. Если вы видите, давно Апти Алаудинова рядом нет. Мэра Аргуна, помните, избили, тоже матерый убийца, на котором просто клейма ставить негде, много убивал чеченцев, но явно выражал свое несогласие с Кадыровым, неподчинение ему, да, прям везде, не вешал у себя в Аргуне фотографии Кадырова там, и так далее. Русских это устраивает, русские тоже не любят Кадырова, как бы его считают, ну, что он недостоин быть на этом посту, но при всем при этом они убивали людей, они считают, что вот они заслуживают, да, вот это все, это их как бы должно быть, вся эта власть, деньги, все такое. А Кадыров всех своих расставил, и все потоки финансовые достаются им. И иногда, где происходят какие-нибудь стычки, они могут отжать даже вот в этих, не у кадыровских отобрать что-то. Ну и обиды накапливаются, с годами накапливаются обиды, и они друг друга просто ненавидят. Например, Магомед Даудов по кличке Бутылкин, его сместить Кадыров не может. На него делается ставка, как бы считается, военными делается ставка.
Но, опять же, когда начальник Аргуна и замминистра МВД, который также делает ставка военных, их отстранили. Ну, они финансировали агента Тузика, который здесь строит шариат в Швеции. Или сейчас уже опять куда-нибудь смылся. Ну вот, короче, вот такая вот сложная там система, но не все так просто. Кадырова, Путина никто не будет смещать. Вообще Путина смещать никто не собирается и не помышляет. Это царь. Вот для них это уже определенно, это человек царь. Они его смещать не будут. Все остальное Путин как арбитр вот сверху наблюдает вот за всеми этими процессами, которые там происходят. И где-то там кому-то подсобит, кому-то наоборот помешает там или пальцем погрозит. И вот в таком плане идет работа. Потом, если раз уже начал эту тему, хотелось бы тоже сказать одну вещь. Например, здесь в Европе, я ее тоже озвучивал уже, здесь в Европе работает ГРУ, да, военная разведка. Они всегда в советское время работали, сейчас они также работают. Потом есть еще СВР. СВР, служба внешней разведки, у них не такой большой штат, у них не так много вот этих убийц, непосредственных убийц. Убийц есть у всех, но вот непосредственно. Но они как бы занимаются контролем вот ГРУ, да, они фиксируют вот эти убийства того же Зелимхана Хангашвили, когда убили, там Мансура Алиева, когда убили, возможно, Мансура Алиева, когда Мансура Старого, когда убили, контролируют, потому что вот эта кадыровская банда, она подчиняется к этому, опять же, как я говорил, администрации президента. Но вот такие преступления, которые совершает ГРУ, вот, их контролирует СВР. Но непосредственно убийствами и на местах, вот здесь в Европе, занимается ГРУ. Всегда в советское время то же самое было. Итак, например, здесь очень много чеченцев, которые сюда приехали. Чеченцы очень простые, наивные люди бывают чаще всего. И эти чеченцы имеют много родственников. У кого-то в Кадыровском там работает. И уже многие смирились. Даже из ичкерийского сопротивления, которые здесь много лет живут, они тоже уже, даже если они открыто не говорят, что они поддерживают Кадырова, могут назвать Кадырова там Вайпача. Или там, например, Салаха Лубянского сказать Вай Муфти. Ну, уже как бы наш муфти, наш глава там и так далее. Они так уже говорят. Ичкерийцы так уже говорят. Некоторые, далеко не все. Ну, как только они такое говорят, они перестают быть ичкерийцами, но на людях они еще как бы являются такими ичкерийцами. И Кадыров, налаживая отношения с арабским миром, налаживая отношения, вот агентурная вот эту свою работу, проводя в отношении Европы, нужен. И вот возникает какой-нибудь вопрос. Кадыров надоел, он уже столько сделал, его нужно убрать, он сделал то, он сделал то. Ну, накапливается там преступление, которое он совершает. И вот нужно как-то его подвинуть, встает такой вопрос у этих силовиков, так называемых, у этих чмошников, которые собираются там и Путину там пытают, царю. Вот эти все вот эти мощные вот эти силовики, они трясутся, когда там что-то касается непосредственно Путина и так далее. И тогда возникает вопрос, всю кадыровскую, мы, чеченцы, опять же, я говорю, очень такие простые, наивные люди, и когда наш какой-нибудь родственник там работает, тебя потихоньку подтягивают. Потом много ребят, которые воевали и уехали, да, есть много дезертиров. Мне лично люди сами говорили, я дезертир, говорил мне человек, и рассказывал, что да, я сбежал с поля боя, но я оставил, ушел. Мне рассказывали, как люди там, пойду за продуктами, пойду сейчас домой схожу, там маму проведаю, жену проведаю, и больше не возвращались там, и так далее, и так далее. Я никого ни в чем не обвиняю, просто эти люди оказались здесь за границей.
люди, которые воевали, умеют воевать. И вот возникает такая, ну, они в розыске, там где-то за какой-то криминал до войны, во время войны, там, уничтожение какого-нибудь БТРа или какого-нибудь там мента или какого-нибудь еще ФСБшника, вот у них проблемы, они засвечены где-то, да, и их начинают вербовать. Во-первых, с них снимают розыск, да, первое, что им предлагают, им говорят, давай, друг, хочешь перемещаться, вот тебя сейчас депортируют, вот у тебя сейчас проблемы будут, мы сделаем так, что у тебя мы розыск снимем. Все, кто говорят, что вот по этим статьям берут взятки, ну это неправда, мягко скажем. Я знаю, что такое вот эта правоохранительная система, я непосредственно с судьями, со следственным комитетом, со всеми вот этими ментами, со всеми я решал разные вопросы, да, встречался по работе, разговаривал. И точно так же я занимался делами чеченцев. Как официально, как адвокат, а так иногда бывало я просто как-то людям помогал, просто ко мне обращались. И я там мог кому-нибудь позвонить, кого-нибудь попросить, там, поинтересоваться о чем-либо. И вот если это касалось сопротивления, мне сразу говорили, мы за это деньги брать не будем. Вот с этим мы не связываемся. Вот как стоял вопрос. Сейчас же, тем более это невозможно. Потому что таких людей, которые в розыске, их единицы, а им нужно делать тем чмошникам, нужно делать результаты. То есть, эта палочная система, еще введенная при Сталине, она действует. Надо столько-то преступников поймать там, и так далее, и так далее. И вот для того, чтобы вот решить этот вопрос, те ребята, которые здесь находятся, они находятся в зоне риска. Им начинают предлагать разные вербовочные процессы. Потом у вас родственник какой-нибудь может оказаться среди них. Он может приехать, сказать, ну, здесь вот столько помоги, вот здесь вот столько помоги, и так далее, и так далее. И ты потихонечку втягиваешься. Ну, потом, может, копеечку какую-нибудь предложат, да. Копейка, деньги имеются в виду, это самую последнюю очередь они предлагают. Потому что деньги это все, это их бог. Поэтому своим богом они не очень хорошо делятся, не очень охотно делятся. И, ну, сам зарабатывай. Они говорят, мы тебе даем возможность, там сам зарабатывай. Куда, в какую грязь ты влезешь, их не волнует. Главное, чтобы ты приносил им информацию и делал то, что нужно. Так вот, вербуются вот так люди. Не все подписываются, не все соглашаются. Потом чаще всего, потому что не хватает тех ребят, которые воевали и согласились потом предателями стать, уже находясь здесь. Таких немного. Но такие тоже есть. Из-за того, что вот эта нехватка, они присылают бывших своих сотрудников под разными предлогами. Уже проверенный человек, на которого там уже несколько трупов на нем висит, ему уже жизни нет, он всегда будет в этой банде. И под разными предлогами, да, под разными там, где-то там бывает, был такой хороший мент и застрелил ФСБшников. Пошел убивать чеченцев, а попались там ФСБшники, и вот застрелил он, ну там, менты и военные, и ФСБ совместно какую-то, не координируя друг с другом, проводили операцию, на кого-то охотились, и вот одни застрелили других, короче. И вот он сбегает сюда. Например, есть такие случаи. Хотя непосредственно в этом убийстве он не принимает участие, но эта легенда создается, чтобы его переправить сюда, и он здесь живет. И вот таких ментов засылают сюда. Ментов, ГРУ, там, Ямадаевский, там, 3-й, 10-й. Вот их сюда отправляют. Они как таковой не убийцы, по большей части. Здесь, как мы видим, убийств немного происходит, но здесь убийство тоже происходит. Вот мы знаем громкие убийства, а ведь есть убийства, которых мы не знаем вообще. Потому что это тело человека вывозится и закапывается. Здесь много лесов, много здесь мест. Человек просто бесследно исчезает. Все, его нет. Родственники боятся об этом афишировать. Ну, там, может, полицию заявление пишет, полиция не находит тело, соответственно, это дело вот так и остается. Но такого резонанса, публичности это дело не приобретало. И такие смерти, такие исчезновения
вероятная смерть с вероятным летальным исходом, они как бы здесь в Европе происходили. Тоже есть по этому поводу информация. И вот все это я вам рассказываю, чтобы было представление о том, что происходит. Вот у Кадырова набирается вот своя вот эта банда, агентура. Они вербуют новых, да, вот, например, 10 у вас друзей, эти 10 друзей, там, ну, вы там самые слабые среди них в патриотизме, в имании, там и так далее. Ну, ваши просто пример для подражания эти люди. Они воевавшие, там, особенно они молодежь вот так подтягивают. И вот потихоньку они вас тягивают. И потом все эти 10 человек, которые вас, и они даже между собой как бы не общаются, но они как бы и ваши друзья, они потом выясняются, что все работают на Кадырова. Кадырова я говорю вот именно на эту банду кадыровцы, которая подчиняется именно администрации президента России. И вот когда Кадырова надо сместить, говорят, аргумент возникает у защитной стороны, у кадыровской стороны, или той стороны, к которой примкнула эта банда кадыровцев, они могут сказать, ну, смотрите, в Европе у нас агентурная сеть. Мы не можем, вот, мы сейчас делаем большие дела в Европе, у нас эти чеченцы, а как мы знаем, чеченцы исполнительные, смелые и так далее, даже предатели. Большому моему сожалению, я надеюсь, что они хотя бы свою работу будут делать не на все 100%. Таджим Кира Догдала, Цвескшан, Иш Далалай Махалиш, зачтется его Далмула. Сейчас нормально было бы. Я ел шнохчи мадуишу, елки-палки. И вот, здесь должна работать ГРУ. И вот начинается вот выявление кадыровское. Вот у них вот грязня такая идет, да. В Дубае там с арабским миром, с исламским миром Кадыров налаживает отношения. Здесь, в Европе, ну, короче, на Кадырове, получается, на банде кадыровцев очень много завязано, получается. Поэтому Кадыров нужен им, пока его никто не хочет отстранять. Именно поэтому, наверное, ему пока сказали, съезди в командировку, ты будешь там в составе какой-нибудь делегации. Сейчас открылась оружейная выставка в Дубае. И, видимо, вот с этой оружейной командой Кадырова отправили как бы с Демельханом вот эту банду людоедов отправили в Дубай. Ну вот как-то так, если говорить. Давайте перейду к вашим вопросам. Так. Так. Ну, давайте я вам хочу показать кое-что другое. По поводу агентов террористов, которые здесь активно работают из ГРУ. Вот смотрите. Прокуратура Германии. Сейчас я вам чуть увеличу, чтобы... Прокуратура Германии обвинила гражданина ФРГ в шпионаже на Россию. Сотрудник компании, занимающийся техническим обслуживанием приборов на территории Бундестага, передал информацию российским спецслужбам, заявила Федеральная прокуратура. Федеральная прокуратура Германии предъявила обвинение в агентурной деятельности гражданину ФРГ, который, по ее данным, сотрудничал с российскими спецслужбами. Обвинение, предъявлено 12 февраля в суде Берлина, заявила Федеральная прокуратура в городе Карлсруэ в четверг, 25 февраля. Подозреваемый сотрудник компании техобслуживания Бундестага
По информации ведомства, подозреваемый Йенс Ф. работал в компании, которая в числе прочего выполняла заказы Бундестага. При этом речь шла о техническом обслуживании переносных электрических приборов, используемых на объектах германского парламента. Подозреваемый имел доступ к планам этих объектов и не позднее, чем с конца июля до начала сентября 2017 года по собственной инициативе решил передать планы зданий Бундестага российским спецслужбам, указывают в заявлении. Для этого Йенс Ф. сохранил данные в виде PDF-документов и на носителе информации и отправил его сотруднику российского посольства в Берлине, который по основной должности является сотрудником Главного управления Генерального штаба ВС. Немецкий утверждает немецкое ведомство, дальнейшие детали не раскрываются. Я считаю, что это такой хороший пример для тех, кто считает, что Россия отстанет и Европа и Германия это как бы сейчас не внутреннее дело, кто России считает. Нет, недалеко не так. Германия уже стала внутренним делом. Здесь проводятся террористические акты против Германии, взрыв футбольной команды, попытка убийства, Дортмунд, Боруссия футбольной команде. Вот тоже хороший пример. Убийство на территории Германии человека, имеющего политическое убежище, Зелимхана Хангашвили, запугивание Ангелу Меркель и многое другое, которое здесь проводится, это делается по заданию российских, делается это российскими спецслужбами. Теперь же мы видим, что пытались добыть, вернее, добыли информацию о электрическом техническом состоянии Бундестага. Да? Ну а для чего им это нужно? Да? Ну, как говорится, он по своей инициативе передал, но в других сообщениях вот этот Йенс, который задержан, имеет двойное гражданство, говорят, видимо, может, российское или казахское, потому что Казахстана здесь много русских немцев. И как бы говорится, что он раньше работал на штазе. И вот из-за того, что он работал на штазе, против него велась проверка там и так далее. Но это не мешало человеку, который работал на штазе, работать в Бундестаге. И тут пишется, что он как бы там, как бы, что он по своей инициативе передал. Ну, как может человек, если он уже давно работает, он добывает просто информацию, он разведчик, по какой своей инициативе? Добывает все, что нужно, добывает и передает. Так, Тузик, я иду к тебе, секретарь демократ. Вы меня убиваете вот этой ерундой. У нас будет... Если сейчас здесь речь, я, по-моему, понял, о шариате, да, здесь речь идет опять. Это провокаторы, которые здесь говорят. Моя позиция уже миллион раз здесь обсуждена, и все прекрасно знают мою позицию. Они вырезают, делают клипы и там пытаются нас как-то дискредитировать. Но это им, конечно, не поможет. А так это все балабольство. Вот то, что тот, кто выступает за шариат и ничего не делает, тому позор просто. Вот если ты выступаешь за шариат, ты сделаешь что-нибудь. Сделай. Ты что делаешь? Ты, может, на митинг уходишь или что? Ты просто дуа делаешь только. Да? Помолился, попросил Бога, и все Бог должен за нас сделать. Да? А остальное это все так, болтовня. И вообще люди не имеют ни малейшего представления, что они строят, куда они идут. В мире нет ни одного государства, где есть шариат, который их устраивает. Но они предпочитают жить здесь, в Европе. Ну, просто лицемерие на лицемерии. Да? И нам еще указывают, что нам можно, что не нужно. Не нам указывайте. Займитесь чем-нибудь полезным, господа. Так. Магомед Technology инновацион. Technology инновацион.
Ассаламу алейкум, Асан. Николя Саркози, бывшего президента Франции, осудили на 5 лет и 1 год тюрьмы. На 5 лет и 1 год тюрьмы. Можешь прокомментировать? Я читал эту новость, да, это очень хорошая новость. Я не знаю, за что, ва алейкум ассалам, Мухаммад. Я не знаю, за что его осудили, поэтому прокомментировать так не скажу. Я пробегал глазами, видел, что я читал где-то 3 года ему дали. Ну, ты говоришь, на 5 лет и 1 год тюрьмы. Видимо, 5 лет с испытательным столом. Ну, год это вообще ни о чем. Год. За что? Ну как, что так мало-то? Что он там сделал? Пирожок украл. Саркози еще тот чувак. Надо подольше, чтобы ему дали. Так. Аду Давлетук, я за шариат Германии. Да, сейчас нас Аду Давлетук, нас сейчас привлекут за то, что мы здесь шариат хотим установить. Тоже не знают, что это твой сарказм. Я тоже слышал про Саркози. Так, читая комменты, так и хочется сказать. Промолчу, мир вам, мир нам. Так. Так, Хамзасан. Так, я перемотал. Так, Милубо, Облизов. Так, Близов, Милубара. Дайте мне этого Близова. Так, Хамзат Гилаев опоздал на целый час. Территория Март. Путин и его ислам динт иляться. Есть шанс, что Путин остепенится. Путин уже Коран цитирует. Вы что? Все уже. Мне не нужен Путин. Мусульманин, он не мусульманин. Так. Ну ладно, давайте тогда перейдем к следующему. Вы пока тут разбираетесь, кто там шариат против шариат. Вот такие вот дела происходят с ГРУ и с Бундестагом Германии. Вот это видео Джохара Дудаева, которое я уже неоднократно у себя показывал, еще раз хочу показать. Это Джохар Дудаев рассказывает о том, что готовилась депортация чеченцев. И она готовилась еще, когда ГКЧП проиграл в 91 году. Тогда она сорвалась у них, потому что ГКЧП проиграл. Потом депортация готовилась уже перед самым началом войны. И я уверен, эти планы, они до сих пор, раз план разработан, они до сих пор у них имеются. Поэтому всем чеченцам, вне зависимости, на какой стороне вы находитесь, вы все можете быть подвергнуты репрессиям. И то, что произошло в 1944 году, мы прекрасно знаем. Поэтому мы должны всячески делать так, чтобы это ни в коем мере, ни в коем разе не повторилось. Всячески. Давайте послушаем, что говорит Джохар. Занизили число жителей в республике, довели его до 70 тысяч всего лишь. Якобы на русскоязычном населении только 70 тысяч. В то время, когда у нас только в городе Грозном пенсионеров 170 тысяч русскоязычного населения. Планы страшные. Меня обвиняют, что якобы я ложная, даю пропаганду, информацию. Не я подписывал план эвакуации, так называемую эвакуацию, а на самом деле план депортации. Вы можете ознакомиться. Вот решение от 1 декабря. Посмотрите, что в этом плане. Куда эвакуирует граждан Чеченской Республики? Пункт. А обложку можно посмотреть? Пожалуйста. Запомните, распоряжение номер 1887-Р от 1 декабря, город Москва. За подписью Черномырдина.
То есть 1 декабря 1994 года Черномырдин поставил печать на документ о подготовке нашей депортации. 11 декабря русские фашисты напали на нашу страну. Вероломно, без объявления войны. Напали на нашу страну. Это так, чтобы было понятно. Значит, перед началом нападения они уже подготовили под видом типа вывоза беженцев там и так далее. Нас должны были депортировать. Благодаря тому, что наш народ оказал сопротивление, нас не депортировали, мы остались на своей земле. И так должно быть всегда. Мы должны всегда на страже своего государства стоять. И это не просто там ради какого-то удовольствия. Ничего удовольствия и ничего приятного в этом нет, особенно если вас бомбят всеми видами оружия, а у вас нет ничего, кроме там Калашникова автомата и там гранатомета. Но это такая необходимость для сохранения нас как нации. Есть, а вот план, приложение к нему. Читайте пункт 8. Организовать размещение на постоянное место жительства и трудоустройство беженцев. Депортировать куда? Саратовскую, Волгоградскую, Астраханскую, Оренбургскую, Ульяновскую областей и эвакуированных под видом эвакуации. Сперва ракетами, бомбами уничтожают здесь все, выталкиваются отсюда людей, это называется беженцы, их эвакуируют, а далее на постоянное место заселяют их туда. Вот очередной план. На постоянное, ну как при Сталине. Все пункты взяты из плана депортации человеческого народа в 1944 году. Даже питьевую воду. А вот второй план. Это уже постановление правительства от 9 декабря номер 13. За 2 дня до вторжения. 1994 года. О некоторых мерах. Подпись можно, да, там посмотреть? Пожалуйста. И печать. Пожалуйста. А вот посмотрите пункт, что гласит. Под видом заботы восстановления нашей экономики. Вот посмотрите. Федеральной миграционной службе России, 24 пункт. В месячный срок определить потребность в создании на территории Чеченской Республики центров временного размещения беженцев. Зачем центры создавать там, откуда люди убежали? Они могут прийти себе дома и вынужденных переселенцев. Обеспечить при реализации федеральной миграционной программы первоочередные финансирование мероприятий по комплексному расселению беженцев и вынужденных переселенцев. Для чего комплексно расселять беженцев? Значит, беженцы, которые находятся в России, восстановить функционирование Аргунского заповедника и Республиканского драматического театра. Вот вся наша задача. Реализация поставленной задачи. Кто ее провоцирует? Федеральное собрание, парламент Российской Федерации, аппарат Государственной Думы. Этот пакет изъят у офицера ФСК, арестованного в период его доставки. Куда доставляют? Вот посмотрите. Натеречный район Чеченской Республики, село Знаменское, Временному Совету. Причем пакет уже заготовленный с фиксимильным. Видите, Временному Совету уже пакет подготовленный уже заранее. Вот этим занимается Дума. Кто подписывает? Митюков, первый заместитель. Парламента. Вот.
что собирались сделать русские террористы с нами. Это так, чтобы всем было все ясно. Знание Маша. Знание Маша. Говорит, Нема Машу ой. Тим Вулбек. Ца ух. Ок. Так. Ричард, ты много пропустил. Так, территория Март. Моргану эта информация понадобится для ролика как Адат. Наверное, этот Морган, который мне писал. Мне тут в Инстаграм один начал писать. После того, как я разоблачил этот Рус Адат. Больше не называйте его никогда Адат. Это Рус Адат. Это без сомнения. После того, как они выпустили ролик. После того, как мы разоблачили. Вот опять ложь вот эту всю перемешанную. Накидали. Ну, третий класс, конечно. Не тянут парни. Не тянут. Ну, очень сложно, конечно. Я их понимаю. Сложно. Ложь отстаивать, несправедливость. И явно вот так врать. Но удалось им, удастся выкидывать ролики. Но там другой вопрос. Я тоже над этим работаю. И если я за вас возьмусь, как следует, будут у вас большие проблемы. Мне пишет один и сразу начинает с оскорблений мне писать. Там начинает писать, откуда у тебя информация, откуда ты это знаешь. И оскорбление за оскорбление, оскорбление за оскорбление. Потом уже начал со мной, как, такие, с Адата человек, как мне пишет, заигрывания, такие, там, которые запрещены по исламу, такие отношения он мне намекать начал. Я сказал, не, я этим не интересуюсь, извини, давай иди к Кадырову, там, туда-сюда, ко мне не надо, короче. Вот такие вот там чуваки, просто... Наверное, это непосредственно этот и был там, кто у них там этот Ингулбаев там или кто у них, или Тузик сам, может, мне писал. Не знаю я. Это все одна контора, короче говоря. Это можно не обращать внимания, можно это не трогать. Заявили, и больше не буду их трогать там. Не наш уровень, как говорится. Мы занимаемся глобальными делами, большими делами. Но если не говорить вообще об этом, то, что они делают, то наша молодежь ими дурится. Мне вот что важно. Мне не важно, как я буду выглядеть. Набросятся, они начнут меня там грязью закидывать. Грязь, которой на мне нет, она от меня отскочит. Мне важно, чтобы не пострадали ребята, которые страдают из-за них. И вот возникает следующий вопрос. За этими всеми адатами, тузиками стоят русские правозащитники. Орлов такой есть, один правозащитник. Он там возился с этим Ингулбаевым. Потом комитет против пыток. Вы помните, когда этого парня посадили, или он сам сел на эту бутылку, сразу же, когда его задержали, сразу же в это дело мешались каляпинцы. Да? Из комитета против пыток. Комитет против пыток – это организация, которая курируется, контролируется спецслужбами российскими. Потому что в противном случае они в Чечне уже давным-давно были выкинуты из этой Чечни или были уничтожены. Они мукой посыпаны, да? Как там посыпали на Каляпина муку. Или там яйцами в них закидывать, там, или еще что-то такое делать. Такие цивилизованные методы оказания давления. На других таких методов не оказывают. Да? Как мы знаем, людей душат, травят, топят, взрывают, все что угодно делают. Поэтому вот смотрите, какая ситуация возникает. Вы пока подумайте над этим, да, а потом будет тема развиваться. Я знаю, кто такие русские правозащитники. Я почти во всех российских, московских правозащитных организациях крупных побывал там, где-то с кем-то там поконтачил, пообщался, поработал. Это все было. Той организации, в которой я работал, да,
комитет за гражданские права такая была. Ну, волонтерил, я там не работал, волонтерил. Там тоже агент на агенте сидит, коррупция, там тоже разные моменты. Ну, сейчас не о ней, не об этой организации. И вот, например, комитет против пыток Каляпина, да, там что-то там занимается, что-то там выявляет там, и так далее. И помогает людям из того же вот этого Русадат, который людей склоняет к радикализации, начинает разговаривать. Они, во-первых, отрицают наш флаг, они отрицают нашу символику государственную. Одно дело это, когда делали люди, которые сидели в окопах, хотя среди них тоже была агентура, видимо, раз им вот эту идею вдолбили в голову, и эта идея начала распространяться. Но эти люди хотя бы душой, телом искренни в своих намерениях. А эта агентура, всех убили, кто-то уехал, да, уже все, сопротивление уже не оказывается силовое. И вот своя вот эта агентура, она начала уже вести работу по дискредитации нашей государственности, наших флагов, герба нашего там, ну и так далее, и так далее. Вот везде им надо что-то изменить, да, чтобы там сделать. И вот российские правозащитники помогают Русадату, который радикализирует молодежь, игилоидов. Русадат это ИГИЛ, самый настоящий ИГИЛ. Они точно так же, как тот ИГИЛ курируется спецслужбами, и такие же беспринципные и абсолютно не имеющие ничего человечного просто. Самый настоящий ИГИЛ. Просто они сейчас боятся прямо говорить ИГИЛ, потому что, а так они бы всем кафирам резали голову. Это они говорили открыто, без сомнения. Сейчас они просто не говорят открыто. Тот же Абдурахманов, мне, когда только-только сюда приехал, просто там про евреев он чисто изрыгал антисемитизм. Мне его приходилось останавливать. Подожди, мы не об этом, оставь евреев, давай про это поговорим. Нет, он все переходил, вот нужно было ему проговорить про евреев. Сейчас он самый проеврейский получился такой. Потому что понимает, да, куда приплыл и что с ним может случиться. Позитив не дают, могут выкинуть. Вот такого вот плана вот эти Русадаты и так далее. Вот правозащитники, каляпинцы, засветились, мы видели сразу, да, лорд, это все одна раскрутка идет, это все заодно люди, все, это там спектакль, все. И, ну, конечно, Кадырова хочется сместить другим людям. И вот они что делают? Каляпинцы сразу же, когда на бутылку посадили, сразу появляются, засветились тоже, они там присутствуют. И вот появляется ситуация, эти радикализируют, а потом кадыровцы, на которых возложена эта ответственность, опять же русскими, всех радикальных сажать, убивать и так далее. Делай что хочешь, ну короче, контролируй, ему сказал Путин. Кадыровцы начинают делать результат, так называемый, на наших людях. А потом эти правозащитники, которые Русадат поддерживают, которые радикализируют людей, они начинают поддерживать уже тех, кого начинают кадыровцы гнобить. Короче, правозащитный круговорот дерьма российского в природе получается. Вот что происходит. Потом эти правозащитники приезжают сюда, в Европу, встречаются с серьезными правозащитниками, их как бы они вроде бы как уважаемые люди. И нам тоже с этим нужно как-то поставить точку и разобраться. Нету никакой правозащиты. Я вот лично не видел честных руководства. В этих правозащитных организациях есть практически святые люди работают. Просто помогают людям. Но вот сами организации, руководство этих организаций, они далеки от идеала. И вот такой круговорот этой субстанции правозащитной происходит. Эти радикализируют, эти ловят, потом этих спасают. И вот как бы все, и получается исламисты здесь какие-то, каратисты, они-то есть, вот этот Русадат и Тузик, они же все вот на эту тему говорят.
Да? Вот, реально действий они никаких не предлагают. Они Кадырова сместить, Кадырова сместить. Все начали, вот, только об этом говорят. То, что русские убили 300 тысяч, не говорится. То, что надо на них в суд подать, привлечь военные политические силы России к руководству ответственности, не говорится. Кому там что-то нужно помогать, не говорится. Давайте построим колодцы в Африке и вот такие вот эти организации, которые отвлекают внимание от Кавказа, от помощи, реальной помощи Кавказа, а не на слова. Ну и, конечно же, самое главное, сбор денег. Вот вы куда ни глянете, у них везде вот присылаете вот акцент на деньги, нам нужны деньги, чтобы бороться там, сопротивляться там и так далее. Вот все собирают деньги. Нету денег, им это не интересно, потому что их бог деньги. Их бог это деньги. И не говорить о них мы не будем говорить, это вообще не наш уровень, это вот фигня из-под ногтей. Но при всем при этом мы должны распространять и говорить, что эти люди работают на русских. Эти люди работают на русских. Если же молодежь чеченская, опять же, нужно правильно понять, если это не симулятор, а реально чеченская молодежь, которая видит свое будущее именно таким, каким вот представляет Русадат, то в этом ничего такого плохого нет. Вообще, это взгляды и право любого человека. Он может говорить даже, я там хочу установить коммунизм. Но вообще никаких проблем. Появляются люди, он хочет строить там коммунизм, социализм, шариат, все что угодно. Но они должны быть свободными, и никто ими не должен управлять. Они должны быть свободны в своих мыслях и своих побуждениях. То когда вас изначально готовят, когда вас русские вот эти правозащитники контролируют, выводят, да, является у Тузика, является адвокатом, каким-то юристом, человек, который работал в ЮКОСе. Человек никогда правами людей не занимался. Работал у Ходорковского, у фашиста. Этот фашист, его юрист, точнее, фашиста этого Ходорковского, теперь занимается правами чеченцев. Я, который занимаюсь правами чеченцев, слышать об этом человеке никогда не слышал. Я знаю всех пофамильно, по крайней мере, даже если не лично. И лично многих знаю, там, Ганушкиных, там, всех остальных. Еще с Москвы. Но от этих, того же Орлова знаю, того же Ковалева, на разных там конференциях виделись, встречались. А эти люди вообще никто. И вот тут они появляются и начинают какую-то работу вести. Странно. И вот об этом нужно говорить. Да, это не трожь вонять не будет там и так далее. Но как бы они ни воняли, они нашу молодежь туда втягивают. Юлоболос. Если бы это были бы независимые, никем не управляемые, искренние, свободные парни, и они бы видели бы, что мы хотим строить коммунизм. Да? Ничего хуже коммунизма на земле не существует. Вот они строят коммунизм. Ну, так, он звучит красиво, коммунизм, да? Но он, хуже него ничего нет, по факту. И если бы они так строили, честное слово, я бы с удовольствием с ними вел бы разговоры, я бы их убеждал бы, спорил бы с ними, там чего-то пытался им донести. Ну, ребята, так вы видите, но это не совсем правильно. Там есть, ну, вообще, я говорю. Ну, когда вас изначально обучают, специальные курсы блогерства, специальные там у вас есть люди, которые вам все это организовывают, помогают, финансируют. Все это делается, есть правозащитники, которые вас прикрывают. Вот это все, если делается в одной купе, то я вижу здесь российские спецслужбы, российские интересы. А наши интересы и российские интересы – это противоположно разные интересы. Потому что мы находимся в состоянии войны с этой фашистской страной. Она только что совершила и продолжает убивать и совершила геноцид над нами. Ничего общего с ними у нас быть не может. И не будет. И какие бы они там ни создавали симулякры. Но вообще, если этим глубоко заниматься, близко этим заниматься, то видно, что уровень их, конечно же, хромает. При всем при этом, что имеются ресурсы, имеются там специалисты в разных областях там, и так далее, и так далее. Но уровень все равно не дотягивает, слабовато пока. Пока надо еще трудиться.
когда вот чисто на доверии, когда вот ах, ух, там, когда мы увидели, что, как он красиво говорит, как он красиво там преподнес, как он остро там пошутил по этому поводу. Да, тогда ну, наши чеченские сердца тают, и мы там сразу готовы поверить. Ну, наученный опытом, и уже когда ты в теме, как говорится, ты уже много чего в этом видишь и знаешь, то, ну, вообще не тянут. Вообще, ну, на двойку просто, да, по десятибалльной шкале. При всем том, что могло бы сделать. Поэтому российским спецслужбам, кто курирует, вам говорю, да что-нибудь посерьезнее сюда, если, а то слабовато. Все как после снега, да, как весной после снега, все уже на виду становится. Поэтому нам как бы тяжело не было, надо эту информацию доводить до людей. Опять же, они втягивают вот в эти свои русадаты, там, другие третьи, втягивают людей, которые, ну, не работают, конечно, ни на какие спецслужбы. Просто люди там верят им, доверяют. И вот наша задача, чтобы хоть одного вытащить. Тот, кто готов уже идти там на эту, за ними, да, не думая, мы им помочь не можем. Да, такие люди пострадают, таких людей посадят, обвинят их там или подставят куда-нибудь там и в терактах, и в чем угодно обвинят. Но это как бы мы не можем всех там за ручку водить, все уже должны быть взрослые люди. Ну вот как-то так, короче, имейте в виду. И вот моя одна фотография, которую я сделал по поводу этого логотипа для Русадата, их так вывело, там чуть-чуть вот это ковырнулся палочкой и такой coming out. Coming out. Не, вам надо показать, не буду я показывать, время сейчас уже у нас заканчивается. Посмотрите просто комментарии, я вам в следующем видео покажу. Они сейчас почистят, но я сделал скриншоты. Посмотрите их комментарии, какие они. Какие аргументацию приводят эти люди в защиту вот этой своей позиции. Ну, ноль просто. Ноль. Двойку я завысил просто. Двойку. Тузик на двойку где-то. А это ноль просто. Ну, вот как-то так. Давайте. Никогда не принимал всерьез этот бадат. С первых дней было понятно, откуда ветер дует. Да, Маждат, только не бадат, а рус-адат, чтобы поставить точку. Чтобы точку поставить, чтобы сразу подчеркнуть в названии, откуда они. Рус-адат. Рус-адат. Ну, давайте покажу раз. Сейчас надо найти просто, где эти. Одну минутку. Ну, покажу вам, короче говоря. Они сняли ролик про то, что мы с Хусейном там. Причем ролик, который они нам показывают. Ничего, я как бы не советую смотреть сам ролик. Ничего такого нет. Ну, давайте сейчас. Там смотреть особо нечего, короче говоря. Вот псевдоичкарийские враги чеченского народа называется это. Эй! Шум духан заиснашен. Так, смотрите. Что там про Абдулхалима вякает, ну вот эти, короче, подпевалы, вот тот же Андархо Близов. Так, ты зря обобщаешь закаиваться в теме исламофобии. Сам закаю, те, кто рядом с ним в исламофобии, не замечены. Исханов, Арцу, эти двое с их стрима и клоуны пониже рангом уже открыто высказывают недовольство уже Закаеву и его близким. На той же почве ненависти к исламу. По их мнению, Закаев слишком много уделяет внимания религии в интервью, используя исламскую риторику. Я не уверен, но кажется, секта реалити готовится вписать и Закаева игилоида. Андервал Близов это такой чувак, который
постоянно пасся на моем канале, и я его под всеми видами банил просто, потому что достал уже. Если так мы тебе не интересны, ну иди своей дорогой, Андерхоблизе. Но это не важно, это все ерунда. Смотрите, надо найти эти комментарии. Короче говоря, про дроны они говорят. Дроны, я сказал, что нужно будет отправить дроны на Путина, как преступника, как был ликвидирован акт, я считаю, это акт справедливости, который должны американцы и турки, или вообще натовские войска провести, для того, чтобы мир стал чище, немного хотя бы стал чище. И речь шла о том, чтобы там, что прилетят дроны, и вы никуда не спрячетесь. Да? С Турции прилетят, с Америки прилетят, с Грузии прилетят. И об этом кадыровцы очень их задело. Да? Они этих дронов, видимо, очень боятся. И там они везде, там этот Чингиз Ахмадов там начал там рассказывать про эти дроны, там еще кто-то там, говорил о них. И, ну, как положено, эти тоже начали на это ссылаться. Потом они ссылаются на то, что мы какие-то там исламофобы там и так далее. Андерхоблизов, который тут переодевается, переобувается на лету, он тоже тут пытается уже разделить, да, вот я в последний раз говорил там на свое мнение о том, что происходит в нашем правительстве, или вокруг правительства, точнее, будет сказать. И вот сейчас он уже на это говорит. Андерхоблиза, я знаю, кто этот человек, но я пока не буду его называть. Пускай он сделает вид, что он такой анонимный, да. Ну, всему свое время. Так. Сейчас я вам хочу показать, как они отстаивают свою позицию. Ну, вообще, интересно будет вам самим, это долго надо будет читать. Ну вот, тот нашелся опасная секта у вас, говорит, адат, клевещите, делая вырезки. Они вырезки делают, а еще вырезка есть такая же, ладно, эти, Гоша Мильшбухушбу, с этими все понятно. У Доки Умарова есть брат Амад, Далдер Алуэль Док. И они вот у себя выложили, где я на форуме Свободной России, там говорю какие-то вещи. Где я говорю, что там, ну, долгую речь, я там минут 5-6 я говорю эту речь. И там я говорю, уже так долго я находился вот в этом русском вакууме и не слышал про свободу не на чеченском языке, вообще ни от кого. Уже 20, ну, всю свою сознательную жизнь я уже находился среди русского социума. И на чеченском языке я только слышал свобода, независимость, там, борьба, там, вот такие слова. Только на чеченском я слышал. И вот когда в Украине началась вот эта война, я услышал уже на русском языке. И мне казалось как-то странно это слышать, потому что я уже думал, может мы какие-то не такие, может нам эта свобода не нужна, ну, только нам она что ли нужна получается. Вот такие вещи я говорю. Вырезают из контекста то, что я говорю, нам свобода не нужна, все остальное отбрасывается. Я тут каждую 2, 3, 4 раза в неделю по 1,5, по 2 часа рассказываю и про свободу, и про все это. И это не смущает людей, которые называют себя какими-то мусульманами, какими-то там на страже стоящим государства, там шариата, там так нагло лгать, абсолютно беспардонно. Это брат Доки Умарова. Вот вы видели, Амад, или как-то у него свое другое имя есть. И у них это видео есть на канале. Я смотрю, думаю, вот ничего, если и эти так себя ведут, то вообще я даже не знаю, уже теряюсь, короче, кто здесь говорит правду вообще. Вообще, кто-нибудь собирается здесь говорить правду? Из-за уважения к Доке Умарова я не стал ничего писать и там ничего говорить по этому поводу. Просто думаю, да, да. Сделал галочку, поставил, мел бусол нахбу. Вот так нагло лгать про человека, да там еще не только я, там вырезан Ахмед Закаев, потом Хачукаев Саймама, там, когда там что-то там сказал, тоже вырвано из контекста, он говорит,
Ну, то, что я говорил, оно точно вырвано из контекста. И оно так составлено, склеено и выложено на видео. Хошам, бити хошам, бу юхуш беш бу. А уж, мабац, Турция бу, кого угодно, Доку-то нельзя обвинить, да? Ну, не знаю насчет его брата. Доком законно чеква сегу. Вот такие вот странные у нас здесь вещи происходят. И многие поверят. Я бы лично поверил бы, например, если бы зашел бы на канал Докума и про кого-то сказали, я бы, ну, это же мусульмане, для меня мусульмане, в первую очередь, который верит в одного Аллаха, пророка Мухаммада и не врет. Не врет, особенно в таких делах публично. Берут, вот так выкладывают. Где вообще справедливость, объективность, честность? Нету справедливости, объективности, честности. И вот эти то же самое, вот этот Близовый, Млизовый, вот эта вся Шушера, или как он там назвал, секта реалити. Это, между прочим, тогда получается реальность. Да, реалити у нас, не зря название. Они хотят параллельные реальности, а мы говорим только о настоящей реальности. Так, давайте послушаем еще здесь комментарии. Я тут читал интересные. Так, вот этот, политика Ичкерия. Еще они, у них очень заметно здесь, они могут говорить, там такие вещи, шариата, и потом мат, бабах. Вот вообще без разбора. Вот этот политика Ичкерия. Адат сильное видео, очень сильное, с фактами. Аллах рейс вышел за эту работу. Я всегда говорю, что эти люди не отличаются от той власти, которая дома. Просто у этих нету власти, вот и все. Эти люди будут еще более суровее убивать и уничтожать наш народ и наших людей ради ценностей, которые нам далеки и неприятны. Дала власть Малуэль, как говорится, изгнание, и будут изгнаны. Им нет места среди нас. Они лицемеры, потому что они показали свое лицо и сущность. Хастамбу Аллаха лицемер Гуч Боулер говорит. Так, это дальше. Надо, наверное, снизу начать, потому что я... Все, что ли? Почистили, что ли? Вы что это? Хусейн Исханов, Зиндик, это вот Мухавид есть тут один. Короче, это надо читать, это все надо перечитывать. Друзья, это просто умрете со смеху. Почитайте, поймете, какой бред они там несут. Так, здесь территория Март отметился. Ну, короче, не буду я это все сейчас искать. В комментариях, но надо бы показать вам. Сейчас я вам скриншот свой посмотрю, так мне легче будет, чтобы все это не перечитывать. Короче, кто-то их обвиняет в том, что вы там в Сирии, то, что вы сделали, вы уже показали халифат. Он говорит, Сирия вообще не относится к Ичкерии, не болтай и не дезинформируй людей, короче, говорит. Это, и они очень не хотят сейчас, чтобы связывали Сирии. Тогда какого они, вот в Сирии, халифат есть, все есть, почему от них отнекиваются, непонятно. Так. На этом видео Исханов дает интервью, говорит, Fast One.
австрийским журналистом. На 3-й минуте он просто льет антиисламские помои в духе Мари Ле Пен. Ну и затем журналисты у него дома в доказательство своих слов он не исламский фундаменталист, он нарядил уже на детей, на дочерей что-то пытается сказать. Американские дроны действительно прилетят, но только в том случае, если мусульмане в России восстанут против Кремля. Вот тогда американцы прилетят помогать своим братьям, русским кафирам, убивать мусульман. И будут говорить по зомбоящику, что они вместе с русскими борются с террористами. И помогать им будут другие кафиры, включая китайцев. Американцы больше, чем русские, боятся ислама в России. И вот их нарратив, который должен быть. Американцы больше боятся, больше, чем русские боятся ислама в России. Вот, задумайтесь. Больше, чем русские, значит, американцы больше враги, чем русские. Значит, выбирай меньшее зло. Вот что хочешь донести. Самое большое опасение Запада в целом, что это то, что русский народ может принять ислам. Из-за того, что татары, башкиры и кавказцы, мусульмане, постоянно контактируют с русскими. И тогда ядерная держава станет исламским государством. Они боятся этого больше, чем Путлер. И там надо ответ смотреть русского, там, который смотрел, отвечает ему, говорит, нам татары и башкиры ближе, чем вам, говорит. И мы никогда, русские, не примем ислам, говорит. И тот начинает уже там другую ересь нести. Ну, короче, вот приблизительно вот такого уровня пропаганда. И именно это делает этот Андерхоб Лизов. Да, он считает себя умником и пытается там где-то там пролезть. Но на нашем канале вот только запах появляется вот таких пропагандистов. Сразу к чертовой матери. Так, давайте, друзья, я тогда почитаю ваш комментарий, чтобы не быть... Так, переходим сюда. Так. Ну, короче, я смотрю, вы между собой общаетесь. Смотрите, да, друзья, я бы хотел бы вам показать одно видео, и потом можно будет показать еще одно видео короткое, и уже закончить. 24 февраля премьер-министр Армении Никол Пашинян заявил, что российские комплексы «Искандер», состоящие на вооружении армянских войск, показали себя неэффективно во время Карабахской войны. Это заявление в конечном итоге спровоцировало текущий политический кризис в Армении. Российская Минобороны, комментируя заявление Пашиняна, показала кадры применения ракет «Искандера» в Сирии. Пользователь твиттера Obretix геолоцировал один из кадров как удар по национальной больнице в городе Азаз на севере страны. Что я хочу сказать? Пашинян заявил, что российские вот эти «Искандеры», они в 90% случаев не сработали. Они не помогли, короче говоря, никак. И когда это заявление было сделано, это удар по репутации вот этих Пашинян, этих искандеровских, русских «Искандеров». Русские показали, как они наносят удар по Сирии. И один из этих ударов был нанесен по больнице. Давайте посмотрим. И они так себя как бы разоблачили. Давайте посмотрим. Ввели в заблуждение, вследствие чего он использовал неточную информацию. Ни один из ракетных комплексов данного типа в ходе конфликта в Нагорном Карабахе не применялся. Весь боезапас ракет находится на складах вооруженных сил Республики Армения. Судя по всему, премьер-министр Республики Армения, господина Пашиняна, ввели в заблуждение, вследствие чего он использовал неточную информацию. Оперативно-тактический ракетный комплекс 9К-720Э или Искандер-Э испытывался и многократно успешно применялся в боевых условиях в Сирийской Арабской Республике против международных террористических группировок. Это дает нам полное основание утверждать, что производимый в России ракетный комплекс 9К-720Э Искандер-Э является лучшим в мире в своем классе. Это признается всеми.
Вот, Искандер запущен. И вот они свои эти показывают кадры. Вот больница. Вот та самая больница, по которой они нанесли удар. Вот та самая больница. По-моему, Идлибе. В Идлибе, по-моему, она находится. Вот смотрите. Это не первая больница, по которым они наносят удары. Они их наносили всегда. Это излюбленная тактика. Не только в Сирии они такие удары наносились. Они наносились и в других местах. В том числе, конечно же, мы все знаем, что такие удары наносились в временно оккупированной Чеченской республике Ичкерия. Да, Хамзат Гилаев, одна, по-моему, не долетела там до цели. Так, что вот хотел бы сказать. Мы уже 105 минут, уже больше полутора часа в эфире. Хотел бы закончить двухминутным, 2,5-минутным роликом. Это высадка, и реально историческое событие, когда человек отправил ракету на Марс, посадил эту там специальный марсоход на этот Марс, и оттуда и звук, и изображение получаем. Расстояние 7 месяцев лету. Да? По-моему, 470 миллионов километров расстояния. Для сравнения, Земля по экватору 40 тысяч километров. А это 470 миллионов километров. Там в тысячи, в 10 с чем-то тысяч раз больше расстояние. Так вот, и есть видео, которое показывает, как садится вот этот марсоход, примарсиается, да, не приземляется, а примарсианивается. Хотел бы вот показать вам вот этот ролик и на этом попрощаться с вами. Шунмасана Дейрескуль, спасибо, что смотрите. Спасибо, что поддерживаете, распространяйте видео. Не ведитесь на ложь, на эту российскую пропаганду. Знаете, что с русскими у нас нет никакого будущего. Русских я имею в виду не людей отдельных русских, а вот именно этот русский мир, это империализм, фашизм и в политическом смысле этот русский мир. Да? Вот с ними у нас нет будущего. Валлахи, я убежден, это не просто какие-то там нелюбовь, наоборот, очень хорошее отношение ко всем, и в том числе к русским. Это в первую очередь связано с тем, что это наша гарантия безопасности. Мы не можем с ними находиться. Не можем, простят они, станут они на колени, нам выплатят каждому по миллиону. Все равно мы не можем с ними находиться в одной стране. И мы не будем никогда с ними находиться в одной стране. Дал мула. Мы свой выбор уже сделали. Давайте посмотрим, как приземляется Perseverances, называется вот это марсоход, по-моему. Так он называется. Вы видите сейчас Марс. Вот. Спускается аппарат. Звука нет, вот, только вот изображение. Только мой голос вы можете слышать.
Для вот этого путешествия, вот этой экспедиции было потрачено около 3 миллиардов долларов американцами. Расстояние между, чтобы сигнал дошел, занимает где-то от 11 до 20 минут. Просто вот сейчас то, что снимается, и сразу, если это отправляется, до нас это доходит только через 11-20 минут. Управлять поэтому так им нельзя. Ну, вот, можно его программировать, и вот отправил программу, вот он проехал, снял. Опускается этот аппарат на дно такой впадины. Предполагается, там было или озеро, или океан какой-то, или большое там, большое водохранилище какое-то, ну, место, где стояла вода. Это огонь, вы видите. Как-то так. Как-то так. На этой хорошей ноте, на этой фантастической ноте желаю всего самого хорошего. Всего самого хорошего. И, как говорится, как обычно, все будет Ичкерия, да, Алмула. Все. Адикюль, Маш, Оль, до свидания.